стоит, это продают для каких-то сумасшедших, и не понимаю, кто его покупает. Это, знаете, такие придорожные магазинчики, где там ангелочки какие-то, жабы там, кони какие-то, ну, всякая такая дрянь. А вот, какие-то Венеры, да, это стоит вместе с установкой, вместе с установкой, не больше 120 тысяч гривен. А бюджет, бюджетных денег выделено на это 400 тысяч гривен. То есть получается разница 280 тысяч. Я сейчас эту разницу как бы добавлю эту смету, он будет сейчас стоить 400 тысяч, думаю, даже больше. Я как художник сейчас из этого говна буду делать произведение искусства, которое будет стоить достаточно дорого. То есть и тогда у человека появится какое-то, ну, какое-то оправдание этой цены, понимаете, всем станет легче.

<связать> и, <связать> э, <связать> я думаю, что <связать> надо расслабиться <связать> и ну будет, <связать> что будет, да? <связать> ну посмотрим. Дальше действие не мои уже там. Я приглашаю, вы знаете, всегда милиция, участники <связать> моих <моей> акций, <связать> да? Для вот. сделать, возможно. Страшилы поставили. Возможно. Мискрада будет, может, был рада. Ну посмотрим, посмотрим.